даже на следующем. И сегодня мы, мягко говоря, не доспали. Вот Лиза уже падает. И это кошмар. Сегодня все такие уставшие. Но что для собаков? Да! Сегодня у нас в городе очень плохая погода, а от этого еще больше хочется спать. Это январь. Ни хрена снега нет, дождь. В общем, полный бред. И первый урок у нас в классе был математика. Вот, и все эти цифры, еще больше хотелось спать. Я сидела на этой третьей парте и просто засыпала. Так что не будем говорить о плохом, чтобы у вас тоже не испортилось настроение. Потому что 16 января идет дождь. И так что для любителей Эминема сейчас будет наше фан-видео. И это все, о чем мы хотели сказать. Подписывайтесь, ставьте пальцы вверх. Мы вас очень любим. Пока. До следующего видео. И следующее видео у нас будет завтра. Да. Да. В пятницу. У нас видео каждый день, кроме субботы и воскресенья. Да. Вот. Мы вас целуем. Пока-пока. Сразу прошу, если вам так проще, напомнить, до 180 градусов. Есть этот поворот. Уже мы повернули. О, Господи. Теперь я знаю, что надо сделать. Поля, отойди. Поля, не кашляй. Поля. И сегодня такая кошмарная погода. Now the script's about to kick off, this party looks wet. I don't give a fuck. Shit. Young Nino, fuck a bitch in a Pico. И это все.